Приветствую всех водителей. Слушайте, такой проблемой столкнулся, вообще раздражать начало. Мой левый дворник, полоседан, короче, у меня. Как начал вот просто прикатать, прям новый уже купил, подороже, один. Прям прыгает и прыгает. Думаю, что со стеклом там что-то. А что-то вот нервничал, влез просто, ну, в Google там, погуглил. Ребята якобы пишут, это, короче, или плохой дворник, плохая резинка. Да херня это все, нет. Или другая причина, прижимной механизм нужно брать и вот прижимной механизм типа того менять полностью весь. Зачем, бред? Я так понял, я сам подошел, я его просто выгнул в обратную сторону, туда же, не в обратную сторону, а туда же пригнул. Просто со временем, ну сколько машине, 10 лет, со временем он как-то, может быть, отжалось, что ли, сама железо. Вот он мне брикотал, мне прям раздражал. Я его просто согнул в обратную сторону, прижал его, короче, ближе к стеклу со всей силы. Все, проблема исчезла, стало прижимать нормально. И вот этот брекот, этот та-дам, скачки этого дворника, они прекратились. Все, всем хорошего дня, настроения. Такие вот банально простые решения особо такой противной проблемы. Так что всем хорошего дня.